Ребята, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинск. Это Республика Беларусь. В данное время мы приехали на свой красивый объект и покрывать камин лаком. Сейчас уже Эдик начал его крыть. Вот видите сами, какое отличие. Уже тут получается более и насыщенный красивый цвет, а здесь такой тусклый и блеклый. Вот так у нас получается. Кроем лаком. Покажи, какой лак. Лак термостойкий до 250 градусов. Elkan C. Это лак мокрого эффекта. Вот. Получается так. Наша стеночка уже просохла. Вот. Видите, какая она тоже такая блеклая. Ну, я думаю, что мы сейчас все это лаком покроем. Вот как видите сами, на свету солнце падает, блестит, все красиво. Также проклеили скотчем плинтус, чтобы не выпачкать его. Вот. Ну все, ребята, будем крыть. И у нас такое получится маленькое видео. Сейчас мы и покроем первым и слоем, а чуть и подсохнет и вторым. Все, оставайтесь с нами. А вдруг кто и не знает, как крыть. Видно сразу отличие. Ребята, мы уже закончили покрывать лаком. Вот. Смотрится очень красиво, эффектно. Еще раз не повторюсь, это не глянцевый лак, а матовый. Вот. Получается вид мокрого эффекта. Вот. Красиво. Это Дима, наш кузнец, сделал такие красивые два подсвечника. Вот. И также такой чугунный набор. Вот. Такой красивой ножки. Это на что получается? Такая черга. Там у нас совочек. Вот такой вот. Чистая ковка. Вот. Именно ручная, не заводская. И также щеточка. И наш красивый ангел стоит, украшает этот камин. Я думаю, что он смотрится очень красиво, эффектно. Наша стенка задняя уже подсохла здесь. Вот. Сейчас еще Эдик ставит туда решетку. Ну все, ребята, всем спасибо за просмотр. Такое получилось краткое видео, оно получилось интересным. Вот. Всем спасибо за просмотр, не забывайте ставить лайки, также подписывайтесь на мой канал. И всех с наступлением и весны, теплой погоды. Все, всем пока и до новых встреч.